мы насчитали 14 метров погонных заусовки при облицовке данного камина. Алмазный диск Rage и, конечно же, пылеудаляющий кожух. Это то, что делает эту задачу несложной, легкой и быстрой. Вообще, облицовка камина крупноформатным керамогранитом — дело, конечно, не самое легкое. Запилы под 45 — это, конечно, то, что украшает камин. Вот так вот все будет выглядеть. Сверху облицовано будет какими-то панелями. Ну а вот и готовый угол. Вот для чего нужна была заусовка. Для того, чтобы сформировать угол эпоксидной затиркой.